Я бы хотел сказать, что вот действительно самую большую славу нашей стране принесли именно авиаторы. Это первые герои Советского Союза, они были именно авиаторами. Валерий Павлович Чкалов, они заставили говорить о себе весь мир. И сегодня, опять же, благодаря нашим авиаторам, военным авиаторам, опять же, весь мир с уважением смотрит на Россию, нас уважают, если хотите, боятся. И пусть боятся. Я за этот год 6 раз выступал в Сирии. К сожалению, потери это неизбежны. Вот 2 недели назад была годовщина, как погиб Олег Пешков. Летом, когда летал, позвонил своему другу, ну еще за некоторое время, говорю: Рифат, встретимся с тобой, там спою у вас. К сожалению, так получилось, что Рифат Хабибуллин ушел в свой последний полет, и уже не встречусь с героем России посмертно. Песню, которую хочу спеть, год назад премьера состоялась на авиабазе Хмеймим. У нас на родине метель, а здесь погода на заказ. И многозвездный наш отель, апартаменты экстра-класс, удобства снаружи. Бывало и хуже. Кругом практически курорт, здесь пальмы чудной красоты, а море просто натюрморт, но видим только с высоты мы эти красоты в процессе работы. Мы трудимся в заморской дали, где звучит намаз, и многие совсем не ждали здесь увидеть нас. Другие времена настали, мы пришли и дали мастер-класс. Мы делаем здесь то, чему учились все годы на занятиях и учениях. Буржуи не хотели, но случилось. Мы в деле по прямому назначению. Нам в этом небе не до этикета. Сюда не отдыхать пришли, не в гости. Мы днем и ночью бомбы и ракеты вколачиваем в цели, словно гвозди по самому прямому назначению. Здесь каждый вылет боевой, от напряжения кипишь. Кабина словно дом родной, вот только жаль, в ней не поспишь. А хочется очень, особенно ночью, который месяц не до сна, и не уйдешь на бюллетень по распорядку. Здесь война, что день, что ночь, рабочий день. Здесь все на прицеле, назначены цели. Мы в нужный час и в нужном месте выпадем с небес, и сразу станут цифры 200, духи все во крест. Прицельные марки, тонкий крестик, миг на них поставит жирный крест. Мы делаем здесь то, чему учились все годы на занятиях и учениях. Буржуи возмущались, но случилось. Мы в деле по прямому назначению. Нам в этом небе не до этикета. Сюда не отдыхать пришли, не в гости. Мы днем и ночью бомбы и ракеты вколачиваем в цели, словно гвозди по самому прямому назначению. И вероятные друзья нам скажут просто: very good, летать по многу им нельзя. У них нормированный труд, им бедным не сладко жить по распорядку. К смертям уже не привыкать, с годами стали мы грубее. 2 раза нам не умирать, но не привыкнуть, хоть убей нам жить в половину и к выстрелам в спину. Минует нас по воле фарта смерть и холодок, года спустя полетной карты выцвевший листок напомнит нам до боли ярко ближний, но далекий столь восток.
Мы делаем здесь то, чему учились все годы на занятиях и учениях. Буржуи были против, но случилось. Мы в деле по прямому назначению. Нам в этом небе не до этикета. Сюда не отдыхать пришли, не в гости. Мы днем и ночью бомбы и ракеты вколачиваем в цели, словно гвозди, по самому прямому назначению. По самому прямому назначению. По самому прямому назначению. Я желаю всем мирного неба. Это самое главное. Спасибо вам.